Сегодня страна находится накануне исторического события. Завтра начнется форум европейский, на котором будут рассматриваться многие важные для жизни Европы вопросы, в том числе и вопросы, связанные с восточным партнерством, которые непосредственно касаются Украины и других постсоветских государств. К этому форуму Украина прошла очень непростой путь. Было сделано очень много работы, работы тяжелой, работы не всегда популярной. Те серьезные структурные реформы, которые проводятся в нашей стране, они все полностью корреспондируются с требованием Европейского Союза по наведению порядка в нашем доме, для того, чтобы Украина могла претендовать сначала на подписание соглашения об ассоциации и о зоне всеобъемлющей торговли с европейскими странами, это как первый шаг, и стал ассоциированным членом там, в течение 5-10, может быть, больше лет присоединилась к европейским государствам, которые сегодня живут одной большой дружной семьей. С какими итогами, с какими показателями Украина подошла к 28 ноября? За исключением нескольких законов, закона о прокуратуре и по непонятным мне причинам уж сильно лоббируемого закона о лечении заключенных Украины за пределами нашего государства. Я не понимаю, какое отношение этот закон имеет к экономическим реформам. Украина полностью и на отлично выполнила свое домашнее задание, приводя законодательную базу строго в соответствии с европейскими стандартами. На этом пути нам пришлось очень серьезно пересмотреть наши взаимоотношения с Российской Федерацией и с государствами, которые входят в Таможенный союз и традиционно являются для нас понятными, давно опробированными рынками сбыта нашей продукции, а также теми государствами, с которыми наша страна ведет тесную кооперацию по многим проектам. По таким, как космическая промышленность, авиастроение и другие. Продукция сельского хозяйства традиционно находит рынки сбыта в Российской Федерации, в Белоруссии, в Казахстане и в других государствах бывшего Советского Союза. Выполняя взятые на себя обязательства, правительство переориентировало до определенной степени экономику нашей страны для того, чтобы 28 числа в Вильнюсе мы имели право подписать соглашение об ассоциации. Но вы же понимаете, что переговоры ведутся на эту тему постоянно, и специальные представительства министерств и ведомств ежедневно, за исключением выходных дней, отрабатывают с европейскими коллегами все условия, которые так или иначе нам необходимо будет проговорить и выполнить, потому что последствия отказа от традиционных рынков и переход на новую систему взаимоотношений с Европейским Союзом, конечно же, на первых порах принесет очень серьезные проблемы, прежде всего в части пополнения доходной части бюджета нашей страны, а значит и бюджетов регионов. Я хочу сказать вам, что принимал участие в нескольких межправительственных мероприятиях, одно из которых было межправительственное, заседание межправительственной комиссии для подготовки встреч на высшем уровне между президентами. И я своими глазами видел, своими ушами слышал позицию наших российских коллег – она очень прагматична, она очень жестка, и фактически все вопросы, которые рассматривались так или иначе, напрямую были связаны с Харьковской областью. Только две уступки сделали наши российские коллеги на этой встрече, которая проходила в Калуге под председательством двух руководителей правительств. Николая Яновича Зарова и Дмитрия Анатольевича Медведева. Это вопросы были связаны с авиастроением и связаны с космическими программами. Но здесь, наверное, наши российские коллеги не могли поступить по-другому, потому что есть часть кооперации, где только лишь с помощью украинских предприятий можно выполнить заказ совместный, как в космическом строительстве, так и в строительстве самолетов и производстве узлов для них. В частности, на данный момент... Нашему заводу «Моторсич» и нашему предприятию ФЭД альтернативы в России нет. И что бы они ни делали, они не могут обойтись без продукции двух этих предприятий. Точно так же, как никогда они не обойдутся при строительстве самолетов АН, тех частей самолета, которые позволяют крепить крыло в верхней части фю фюзеляжа, так называемый центроплан. Никто, кроме Харьковского завода, эти узлы не делает. Но это частности. И вот подошли мы к самому важному рубежу, при котором окончательно увидели, что никто не собирается со стороны Евросоюза компенсировать все экономические потери нашей стране и не создает удобную для нас модель, в том числе и предоставление финансовой возвратной помощи, как это было предоставлено практически всем государствам, которые входили в ассоциацию с Европейским Союзом, либо становились членами Европейского Союза. Я хочу вам сказать, что на адаптацию к нормам и стандартам Европейского Союза, которая очень затратная, и мы здесь недавно разбирали один частный случай, возможность поставки изделий из металла на территорию Европейского Союза. Они готовы снять квоты, которые сегодня стоят как барьеры на пути наших товаров в сторону Европы. Но есть одно маленькое условие. У них есть свои стандарты. Если по нашим стандартам содержание магния в определенном количестве металла может быть 0,4 целых, 0,4, то по евростандартам это ровно в два раза должно быть меньше. Так вот, переход на их евростандарт только для небольшой группы наших предприятий обойдется в 90 миллионов евро который нам никто не компенсирует и которые государство Украины не может потратить на эти цели. Это нагрузка на наш бизнес, который, потеряв для себя привычные и уже апробированные рынки, вынужден будет какое-то время, пока не перейдет на стандарты Европейского Союза, финансировать то, что сегодня ни одним финансовым планом на этих предприятиях не предусмотрено. Я хочу вам сказать, что с 4 по 2010 год те государства, которые влились в Евросоюз с общим количеством жителей 150 миллионов, ну это чуть больше, чем три Украины, получили помощи 243 миллиарда евро. Это за неполные пять лет. Украине предложили помощь 600 миллионов евро. 243 миллиарда и 600 миллионов. Мало того, 600 миллионов евро предложенной помощи нам это в 10 раз меньше от прямых потерь от прекращения торговли с Российской Федерацией за последние 9 месяцев. Это те убытки, которые мы уже понесли. Я хочу вам сказать, что очень ценю помощь наших польских партнеров, которые действительно делают все для того, чтобы Украина стала частью Евросоюза, я абсолютно искренне благодарен им за их позицию. Она действительно братская позиция. Но Евросоюз в первый год интеграции Польши европейское сообщество предоставил помощи 83 миллиарда евро, и на 52 миллиарда евро Польши списали долгов по прошлым внешним займам. Чехия получила в первый год 8 миллиардов евро. Словакия, которая не сравнится по численности населения с нами, ну никак, получила 6,5 миллиарда евро. И в Венгрии 51 миллиард. Повторюсь, нам предлагают 600 миллионов. Для экономики нашего государства, где в составе всех бюджетов слишком уж большая составляющая социальная. Те люди, которые сегодня пытаются вывести на площади наших городов студентов, они руководствуются понятной целью. Для них ситуация чем хуже, тем для них лучше. Понятно, они давно живут по такому принципу. Они руководствуются исключительно пожеланиями 2015 года, когда начнется президентская избирательная кампания. Я это говорю с полной уверенностью, потому что точно так же они поступили накануне президентских выборов в 2009 году, когда бездумно, без учетов интересов Украины подписали газовый контракт. И сегодня под знаменами тех, кто призывает студентов штурмовать кабинет министров, блокировать работу других государственных органов, находятся те люди, которые работали в том правительстве, которое приняло кабальный для Украины газовый контракт. Сколько мы реально переплачиваем за газ. Мы можем легко посчитать, если возьмем цены 2009 года, которые были абсолютно стабильны и понятны, и никто не требовал от нас пересмотра контракта в 2009 году. Это была инициатива Украины пересмотреть контракт и пересмотреть стоимость транзита российского газа по территории Украины. Так вот, если сравнить уровень расходов на оплату газа нашей страны 2009 года и взять среднюю проплату за газ 2011-2012 годы, то мы ежегодно переплачиваем 6 миллиардов долларов США. Европейский Союз и не интеграция в таможенный союз, а сотрудничество с государствами, входящими в таможенный союз. Как это можно рассматривать с точки зрения внутреннего валового продукта в нашей стране? Авиастроение, ракетно-космическая отрасль, энергомашиностроение, атомная энергетика, АПК, судостроение. Там, где у нас есть очень тесная кооперация дает нам прирост ВВП 0,5%. Это только несколько отраслей нашего народного хозяйства, которые имеют тесную кооперацию со странами, которые входят в таможенный союз. Если взять и посмотреть на ближайшие пять лет планы предприятий, это, как правило, все предприятия с государственной долей собственности, хотя бы частичной, то за пять лет обеспеченный рост экспорта в Российскую Федерацию может составить 13 миллиардов долларов. Это деньги понятные для нас. Вот они понятные для Виктора Ильича Субботина, который работает в тесной кооперации с российскими предприятиями. Эти цифры понятны абсолютно для Александра Андреевича Жданова, который поставляет продукцию, а это 50% всей выпускаемой продукции завода ФЭД, корпорации ФЭД. Просчитана и финансовая составляющая, во что обойдется в Украине, затраты по адаптации к нормам и стандартам Европейского Союза. пик всех затрат нашей экономики пришелся бы на 14-16 годы. Мы ежегодно должны были датировать нашу экономику от прямых потерь при переходе на европейские стандарты на уровне 15-20 миллиардов евро. Это те деньги, которые руководство страны задекларировало Евросоюзу как обязательное условие при подписании соглашения об ассоциации. А всего удовольствие не стать страной ЕС, а стать ассоциированным членом. Кстати, я вам назову чуть позже, кто является ассоциированными членами, и вы поймете, что этим государством до Европейского Союза так же далеко, как нам примерно до Луны, без космических аппаратов. Так вот, все это удовольствие нам бы стоило порядка 160 миллиардов до того момента, с того момента, как мы подписали соглашение, до того момента, пока мы полностью не адаптировали бы нашу экономику. Конечно, для нас это был необычайный шанс модернизировать экономику нашей страны, привести ее к европейским стандартам и раз и навсегда побороть плохое наследие Советского Союза, я говорю плохое, потому что еще есть и хорошее. То плохое, что держит нас сегодня в нашем развитии. Но такую точку зрения пока с нами никто не хочет разделять. Первый, кто поддержал нас и высказал солидарность с нашими требованиями, это господин Квасневский, который на протяжении двух дней публично заявляет свою позицию, говоря, что нельзя потерять Украину, и 20 миллиардов евро для Евросоюза ⁇ это не те деньги, которые нужно любым способом уберегать от Украины. Учитывая, что мы, подписывая соглашение полной всеоблемеживающей торговли с Европейским Союзом, полностью бы открыли им наш рынок. И условия для нас были бы очень жесткие. Например, есть жесткое квотирование Европейским Союзом большей части нашей продукции. Ну, например, мы сколько бы ни производили пшеницы, у нас есть квота для Европейского Союза. 1 миллион тонн в год. Мы уже сегодня производим под 60. Торгуем со всеми. Китай с удовольствием забирает нашу продукцию, платит вперед уже второй год подряд, давая нам 3,5 миллиарда долларов на закупку будущего урожая. Курятина. У нас квота 20 тысяч тонн. Мы можем поставлять. Но у нас есть и обратное требование. Мы должны 10 тысяч тонн как минимум завести на рынок Украины. Поэтому фактически нам дают возможность торговать 10 тысячами тонн. Что это такое? Сегодня средняя фабрика выпускает свыше 30 тысяч тонн мяса птицы в год. Это 30%, там 33% мощности средней фабрики Украины. Вот и вся квота нашей страны для того, чтобы выйти на европейский рынок. Полторы тысячи тонн сыра мы имеем право поставлять на европейские рынки. А российские для нас закроются бесповоротно. Что такое полторы тысячи тонн сыра украинского производства? Это пять процентов от всего объема выпускаемой продукции. Поэтому есть очень много вопросов. И учитывая, что в Европейском Союзе сегодня очень серьезная стагнация практически всех рынков. ВВП еврозоны снизился на 0,4%. Для них рынок Украины, я уверен, компенсирует 20 миллиардов возвратной помощи для Украины. И в завершении. Сегодня экономические вопросы не так на слуху все больше говорят о гуманитарных приобретениях, которые могла бы иметь Украина в случае вступления в ЕС. Конечно, жизненные стандарты европейского сообщества сегодня для нас еще недосягаемы. Мы стремимся к этому и рано или поздно придем. Лучше бы раньше, с Европой это получилось бы гораздо раньше. Но так уж ли важна для этого сама ассоциация. Я хочу вам сказать, что Тунис, Египет, Алжир, Албания, Мексика, Чили, Турция являются ассоциированными членами европейского сообщества. Но так ли там все хорошо с демократией? И настолько ли правовая культура, защита прав человека, Защита частной собственности. Все, что актуально сегодня для нашей страны, приведено там, в этих государствах, в порядок. Я думаю, чтобы не обижать наших зарубежных товарищей и партнеров, мы сами для себя должны сказать, мы не настолько плохи, чтобы ставить себя в окончании всех списков. Пусть этим занимаются организации, которые за это получают хорошие гранты. Искусственно занижая показатели Украины по свободе слова, по правам человека, ставя нас гораздо ниже тех стран, где после определенного времени на улицу страшно выходить. То есть мы должны сегодня показать и объяснить людям, на что мы готовы идти ради... Подписание соглашения об ассоциации.